Если сделать поверхность немножко липкой, а ну посмотрим, что будет. Ого! А потом раз и уменьшилось, видели? Еще раз показываю. Пока что сила трения покоя 1,4, 1,5, 1,9, 2, а потом уменьшилось. Заметили? Значит, максимальное значение силы трения покоя оказывается в ряде ситуаций, вот как, например, намоченная мокренькая древесина, оказывается больше, чем сила трения скольжения. То есть при подробном рассмотрении вот этот участок имеет вот такой вид. Зубец. Вот максимальное значение силы трения покоя, а вот сила трения скольжения. Вот это явление называется явление застоя. Явление застоя. И оно, оказывается, объясняет многие вещи. Например, вот там у нас есть дверь. Я начну ее открывать и закрывать. Вы слышите приятные в кавычках звуки. Почему это происходит? Когда я немножко приоткрываю дверь, в дверных петлях возникает сила трения. Это сила трения покоя. Но когда эта сила трения покоя достигает максимального значения, происходит переход в скольжение, и сила трения немножко уменьшается. В результате дверь чуть-чуть проворачивается в петлях вперед. И наступает снова покой. Я опять увеличиваю угол открывания двери, сила трения покоя увеличивается, и потом опять происходит срыв и такой щелчок. Эти щелчки, складываясь, образуют вот такой приятный звук. Им пользуются все скрипачи, виолончелисты и контрабасисты. Я специально намочил поверхность этого стола водой. Контрабасист, виолончелисты и скрипачи покрывают смычок чем? Кто знает? Натирают канифолью. Канифолью натирают смычок именно для того, чтобы наблюдалось вот это явление застоя. Я веду смычок. Струна отклоняется, сила трения покоя, потом срыв в скольжение. Струна начинает колебаться, идет в эту сторону, останавливается снова, и опять покой, смычок струну отодвигает. И так смычок движется в одну сторону, а струна совершает колебания.